Холодно. Рыбку почувствовала.
Є чуть-чуть. Иди сюда, Мура, иди сюда. Иди, моя девочка, иди сюда. Иди, мой хорошенький свой. Иди, мой маленький, иди, мой хороший. Ты ложись здесь. Какая послушная кошка, да? Толстая такая стала. Наелась. Не, она уже все такое. Помогай шишки кидать.
Красота. Собирайте, Володя, тебе я сделала чай, правильно, да? Да, да, да. Нельзя. Вот, спасибо. И целое место твоей еды стоит. Да. Что ты ее не ешь? Со сметанкой. Там невкусно. Мгм. Здесь хоть маленький кусочек, да? С общего стола. Ты что ж так вот плохо типа ешь? Она не может спокойно Что-то? рот закрыть, у нее все равно получается это кляч. Дущая такая вообще. Ну, добрая. Нет, своим, да, но охранник очень хороший. Как это? Иди, вот твоя мисочка, иди поешь. Не верь этим глазам. Какая дереза, да? Я голодный, я лучше не ел.
что, Шарлотта? Убегает от тебя жаба? Померить хочу, сколько провода взять. Давай чайничек Давай, заварю, что ли, да, пока. завари, пожалуйста, вот я уже даже достала. Я Ну щас как у тебя салат вкусненько пахнет. делаю, очень вкусно и пахнет, и на самом деле вкуснее что-то было. Салат доделаю и все. Ты видел, как Шарлотта жабу гоняла? Смешная такая. Я не знаю, Боится ее. куда там ее загнала. Такая храбрая собака. Жабу боится. Отважная, я бы Да. сказал. Пошел через залу. По-моему, дождь, да, идет уже? Давайте быстрее кушать. Кажется, дождь начинается. Обещали солнечно, даже облачко не ставить. Подставочку надо. Дашь подставочку? Ну-ка, как у тебя все красиво. Ну и погода. Побежал все прятать. Погода как такая осень, да, поздняя. Вообще Поздняя не лето. осень. Так, рыбку кладу вам, да? Вообще сами могли бы уже положить. Ну да. Да, сложим. Мне бы, конечно, приятнее, когда ты это делаешь. У тебя так все это грациозно получается. Угу. Спасибо. За добавки сами уже пойдете. Не надо баловать. Все, Все, приятного приятного аппетита. аппетита. Четверг или другой день что-то. Ну, конечно. Вкусная рыба. На календарик перевернуть. Где ты тут видишь календарик? Календарь переворачивать рано. Перевернул календарь, и снова 3 сентября. Слушай, это что у нас сегодня 30 да, июня? Нет, Какой сегодня холодильник? четверг. Саша. Зайца сегодня гоняла. Шарлотта? Где? А вот здесь у нас на поле. Домашний. Домашний дикий заяц, да? Они ждут, когда вырастут Он овощи. просто обитает у нас дома, поэтому он домашний. Во дворе. Дворовой. Вчера 3 раза его прогонял. Повадился есть нашу Кого? Пшеницу? овес, да. Он еще не вырос. Слышишь, двери стоят. Ой. Насыпь дорожку так прямо к сарайчику. Точно, и поймать. дай Глядишь, может и ловушку. поселится. Ну да, понести надо же где-то. Вот глянь, только что такое ощущение было, что сейчас ливень пойдет. Мгм. Ну все, такая погода милая прям. Как будто бы и ветер не будет. Милая. Ну да, порывы просто.
Леся, иди посмотришь, что у меня получилось. Ой, я уже вижу, так красиво.